Вот такая вот беда. В общем, ребят, не выдержал. Снял я сцепление со своей R6, потому что ездить стало невозможно. На каждом светофоре остановка. Это просто пытка. То есть сцепление стучит уже настолько громко, что ощущается через клипоны удар по рукам. То есть если взять вот эту корзину, да, потрясти, то есть, это детская погремушка. Хотя кто-то скажет, что это норма, но ни хрена это не норма. Если положить на ковер, чтобы был упор, да, то есть можно услышать люфт и почувствовать. Вот именно из-за этого корзина на холостых и дает такой мерзкий звук. Я не могу ездить, меня это выбесило. То есть сейчас вот буду разбирать ее. Вчера уже сделал насечки болгаркой. Ну, тут в одном месте перестарался. Вот, ну ничего, думаю, это не смертельно. В общем, сейчас рассвертлю сверлом по металлу и открою ее и буду уже смотреть, как быть дальше. Well, in the merry month of May, now from me home I started, left the girls and two, and nearly broken hearted, saluted father dear, kissed me darling mother, drank a В общем, разобрал я дальше эту адскую корзину. И что я увидел? Увидел я вот такую вот штуку. У каждой, скажем так, пружины своя вот типа подвески, что ли, которая сама по себе дает противный звук. Но если обратить внимание вот на эту пружину, внутри этой подвески она не люфтит абсолютно. А вот желтые люфтят. То есть как ни крути, это все-таки желтые пружины, которые внутри даже этой подвески, они колбасятся. Ну, то есть смысл какой? Завтра пиздую на рынок и покупаю сюда шайбы. Все это соединяю и проверяю на посторонние звуки. Короче, как-то так. Решил я проблему, как мне кажется, с корзиной. Сейчас расскажу, как это у меня вышло. Изначально я хотел подложить вот такие шайбочки под пружину. Но идея оказалась неудачной, потому что подобрать нужную толщину шайбы очень тяжело. То есть нужно или их скачивать, или мучиться на рынке, выбирать именно нужной толщины. Если ее подкладывать, вот я не знаю, видно, то вот с другой стороны пружинка начинает приподниматься и топорщиться, что абсолютно недопустимо. Как вариант, это можно было бы заказать у токаря такие вот шайбочки с продолжением, чтобы был такой стерженек, он заходил внутрь этой пружины и в принципе удерживался. Но я не хочу с этим связываться, это очень муторно. В общем, как и вышел из ситуации. Взял вот такие вот шайбочки покруче и обрезал их. Вот на вот такую треть я сделал от шайбы. Сейчас покажу, как это выглядит. Вот. Сейчас закладываем пружинки. Так, это сюда. Вот. Одеваю вот эту вот фишку. Вот. Ну вот они. Болтаются преимущественно желтые. Вот закладываю вот эти вот обрубки. Главное, чтобы они не торчали. Вот. Чтобы вот эта крышка плотно закрывалась. Раз. 3.
Все. Вот эти желтые пружинки, они у нас стоят жестко. Однако люфт остался. Вот люфт этот остается, но люфт этот он исчезнет, я думаю, после того, как корзина будет заклепана. Потому что, как я уже до этого рассказывал, пружинки лежат в таких вот своеобразных тарелочках, что ли, которые невозможно, в принципе, никак этот люфт убрать. Вот они сами по себе, это как бы, я так понимаю, фирма Yamaha обезопасила себя чуть-чуть от таких умников, как я, потому что если подложить слишком плотные шайбочки, то тогда, возможно, не будут включаться передачи. Ну, я это слышал в одном из видео, вот, поэтому фиг знает. В любом случае, если присмотреться, то можно увидеть, что люфт, в любом случае, точнее амплитуда, вот она будет где-то, ну, наверное, на сантиметр влево, сантиметр вправо. Вот здесь стоят заклепочные болты, вот таким вот образом, да, и вот полсантиметра сюда, полсантиметра сюда. Поэтому я не думаю, что вот эти мои огрызки выпадут. Вот. Так что, в принципе, все, что хотел, я рассказал. В общем, сейчас отдам человеку на заклепку, и будет, что будет. Ну, как-то так. Потому что по-другому проблему решать это не представляется возможным. Или покупать корзину за 25 штук на Экзисте, что, скажем так, слишком роскошно, но не так богато. Вот, поэтому неделя геморроя, и можно сэкономить 25 тысяч. Почему бы и нет? В общем, в принципе, все. Вот эти огрызки закладываем, закрываем крышку и заклепываем. И у меня есть корзина вот R6 2005 года. Вот если присмотреться, нужно увидеть, какие они разные. Я-то думал, что я переставлю пружины отсюда сюда. Ну, мягко скажем, потерпел я серьезное фиаско, потому что пружины очень разные, и сами корзины тоже очень разные по всем параметрам и по высоте. Вот. Ну и по всем остальным параметрам, я думаю, тоже уже нет смысла проверять все остальное. Вот. Так что 2005 года тоже получился обломчик. В общем, забрал я корзину, мне ее заклепали, вроде бы никаких претензий нету, заклепали хорошо, ничего не звенит, все очень плотненько стоит, в общем, мне нравится. Короче, красота, претензий нет. В общем, сейчас будем ставить, и на этом, я думаю, все проблемы наши закончатся. Цепочка на этом валу идет к маслонасосу. И в прошлый раз, чтобы ее снять, ушло где-то часа полтора. В общем, сейчас, боюсь, идет примерно столько же, чтобы ее поставить. Ну, вариантов нету. Будем сейчас мучиться. Сейчас вычитал в мануале очень интересную вещь. Оказывается, что стальные диски нужно засовывать между фрикционами тоже правильной стороной. Вот тут, если присмотреться, то стальной диск, он с одной стороны закругленный, а с другой такая остренькая грань. Так вот, закругленной стороной нужно укладывать эти стальные диски внутрь корзины. То есть вначале идет фрикционный, а потом
стальной. Фрикционный. Ищем остренькую грань к себе. Вот она. И стальное. Самураи не объясняют, зачем так поступать. Просто говорят в мануале, что делайте так и так. Но не буду задавать лишних вопросов, буду делать так, как они советуют. Хочу обратить внимание на то, что последний диск, вот он в мануале написано, что он со смещением от основных. Зачем это делается, непонятно. Но когда пару лет тому назад мы разбирали корзину, мы поставили все диски, ну, в одну линию. И не знаю, совпадение это или нет, но через пару недель у меня стало очень сильно греметь сцепление. Для чего японцы это делают, черт его знает. Но если в мануале так написано, значит так оно должно быть. Сейчас я покажу, где это все нарисовано. Да, вот я нашел это место. Написано, что install the last friction plate one offset. Offset это со смещением. Вот мы тоже со смещением. Закончили мы только что собирать сцепление. Буду делать первый запуск. Надеюсь, эту корзину сейчас не разорвет. Ну, вроде нормально. Я даже не слышу, как на холодную корзина бьет по рукам через руль. Сейчас прогреется, посмотрим. Двигатель я прогрел, даже проехался. Ну, что могу сказать? Некоторый звук, конечно, остался, но все же это не то, что было. В общем, моя ошибка была в том, что я поджал пружинки не с двух сторон, а с одной. В общем, в следующий раз я подожму с обеими. Ну, разберу где-то через годик снова это сцепление. Так что, в принципе, результатом я доволен. Ну что ж, как говорят блогеры, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайк этому видео.